И всем привет, зрители моего канала, с вами Настя, и сегодня я сделаю такой туториал, как же э, создать свой сервер э, в Counter Strike 1.6. Да. Э, для, для начала заходим в папку с игрой, да. Заходим в папку с игрой, да. Да. Заходим в папку с игрой. И вот, и ставим, и вот видим, э -э, написано на такой значок. ХЛДС, если навести лаунчер, открываем. И у нас выслужилось такое окошко. Это сам можно всех создать. Тут м -м, создавать, не знаю, игру какую-то почту. Э -э, тут название. Я вот такое, простенькое. Тут вы можете выбрать назвать, ну, название, карты, на которой вы будете играть, там да, Смон. И назвать э, -э Ган или интернет. Ну, я интернет. И можно выбрать, сколько человек могут заходить на ваш сервер. Я выбрал 30. Ну и сам порт вот. Ну, можно поменять любой. Ну и пароль. Ну, смотри, пароль. Ну, а ладно. И нажимаем старт сервер. Значит, такой есть вот ну вот это такой есть порт. И, и вот когда вы так когда вы Это старт э, сяд там у вас прогрузится и появится такое окошко ну, и будет открываться все, э, заходим так за, заходим в саму игру в, в Counter-Strike. не знаю видно он будет или нет я ага, не видно, ну ладно, а, вот а, вставляем свой IP сюда, вставляем свой IP, так, сейчас а, пишем в консоль, он, сейчас он, connect, connect, и свой IP, и у нас подключается на сервер, да? Ага, подключается. И погрузится сейчас. Погрузится. Да. И вот у нас погрузилось, да, и Мы можем тут бегать. Все делать. Ну, кстати, плаги. равно mm -hmm. без плагинов, это плохо, да. Ну, наверное, вы сами, наверное, знаете, как установить плагин. Ну ладно, а с вами был Расти 1912. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Пока-пока-пока.